Добрый вечер. Значит, действительно, вчера, 13 декабря, недалеко от Мариуполя, в районе населенного пункта Павлополь, бойцами подразделения военной разведки вооруженных сил Украины в, Украине, в ходе поисково-разведывательных действий была обнаружена и ликвидирована снайперская пара, которая относилась к боевикам террористической группировки «ДНР». В течение довольно-таки длительного времени эти двое террористов, через которых сейчас пытаются правоохранительные идентифицировать, значит, они постоянно вели огонь по позициям украинских военнослужащих на Мариупольском направлении. При себе боевики имели снайперские винтовки, большой запас боеприпасов, карты с нанесением позиций сил от облак постов. На их военной форме была символика ДНР. В карманах были документы, по которым можно сделать вывод, что они далеко не рядовые члены своей банды. Также при себе они имели наркотики и шприцы. Значит, что хочется отметить, что разведка сектора М постоянно ежедневно ведет работы по выявлению и обезвреживанию террористических и разведно-диверсионных групп противника. І ця робота являється пріоритетною для uh, всіх учасників альтівської операції в нашому регіоні? Угу. А скажи, будь ласка, нам ще Денисе про Маріуполь. Сам знаємо, що там і два танки підірвалися ДНРівців так біля Маріуполя, неподалік. І, взагалі, про ситуацію зараз в місті. Якщо можна кілька слів, наскільки спокійно і під Маріуполем? Ну, на самом деле, да, действительно, такой факт был зафиксирован. Два танка недалеко на Северном пункте расположенном недалеко от Мариуполя, подорвались. Это территория, которая контролируется временно боевиками. Подорвались э, их танки на, э, на минах, которые они же сами разложили. Вот, поэтому это, ну, вот такой вот факт был действительно зафиксирован. Что же касается Мариуполя... То, в целом хочется отметить, что вот за последние два дня, вчера, сегодня режим тишины соблюдается. Значит, фиксации разведывательных плетов, беспилотных летательных аппаратов нету. Вот. Единственное, что хотелось бы отметить, что... Вчера днем а, и сегодня с утра а, жители некоторых районов Мариуполя могли слышать стрельбу. А, эта стрельба не была связана с а, стрельбой по позициям сил АТО. Она велась на временно неконтролируемых территориях, а, временно подконтрольных территориях террористами, террористами а, между друг другом. А, Нападений и стрельбы по блокпостам или по позициям сил АТО за последние двое суток совершено не было. Дуже дякую вам, Денисе.